Бывшие гаишники, они сбиваются в своры и бегают по дорогам, по старой памяти. А бывшие прокуроры сбиваются в стаи и перелетают, где более сочные места есть, пытаются что-то осваивать. У нас есть зам главы ОВА, бывший прокурор Силан Франковска, гражданин Фигель. Когда-то, вы знаете, мы читали в детстве, нас, приключения капитана Врунгеля. А сейчас, я думаю, что будет очень веселая эпопея в ближайшие недели это приключение прокурора Фигеля. Это уникальный человек, еще раз подчеркиваю, он не понял, куда он попал. Самое главное, что это тот человек, который распределяет большие потоки, там, какие-то на строительство, на какие-то другие объекты. Делает это достаточно, несмотря на прокурорский опыт, делает это так достаточно примитивно, ну, минимум на статье десяток наработал. Вин э, заморился на работе, и избирается в командировку. Но я одно, что в каждой стране Европы Є багато українців, тому що це дуже важливо, щоб всі знали громадяни, де буде в командіровки і де чи де буде відпочивати заступник голови підкреслю військової адміністрації, військовий час.